Всем снова привет. И после очень длительного отдыха у нас снова метель. На этот раз глава Юджин. В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Ну что, начинаем. Даже сюда свою рекламу засунули. 10 лайков, прохожу Schoolboy Runaway. Короче, начинаем. И сходу проверяем эти дощечки. Если тут у нас ничего, значит в тумбочке будет отмычка. Ух, ничего себе, сколько же тут места. Какие хоромы у Юджина. Тут надо тщательно просматривать, нет ли рядом капканов, а то знаю я их. Так, ну если тут нет капканов, значит бежим к тумбочке. В натуре задолбало орать. Сделаю вид, что ничего не произошло. Вот эти ключи, они очень сильно путают. И хер поймешь, от какой они именно двери. Какая наглая дверь. Свалил наконец-то. Теперь бежим к той двери, от которой этот ключ. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав. Тебе не надоело? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Давай уже сваливай побыстрее. В остальных главах он все делает быстро, а тут он очень медленно приходит и очень медленно уходит. Опа, а вот это запоминаем. Так, ну вроде тут ничего не лежит, хотя могло. Отличное место, чтобы спрятаться. В общем-то, сейчас нам нужно побежать за лампочкой. Кстати, эта глава посвящена одному ютуберу, который дал, так скажем, идею для создания этой игры. И сейчас, помимо лампочки, мы заберем еще и кассету, где ютубер говорит о создании игры, похожей на метель. И как бы разработчики этой идеей вдохновились и создали вот эту игру. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи. И через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Но это еще не единственная отсылка на Юджина.
А вот эта записка, вот честно сказать, вообще не могу понять, кому она принадлежит. Может маньяку, а может наоборот какому-то другому ребенку. Вообще даже теории нет. Так, тут нам нужно собрать отвертку и открутить крышку генератора. А, вот, кстати, еще одна отсылка на Юджина. Это его мем «Олень из будущего». Опять опоздал! Теперь нам доступен вход в ту наглую дверь. Кстати, эта записка означает, что вот наверху сарая есть олень из будущего. И выход как бы находится очень рядом с ним. Выход это вообще калитка. А олень из будущего, можно сказать, он над ней находится. Поэтому путь к выходу в метре от будущего. Я тут знаю один кодик, но не знаю, подойдет он или нет. Не, ни хрена не подошел. Твою мать. Наконец-то ушел. Блин, отсюда не видно кода. Придется обратно в клетку переться. Пять, девять, три. Сука. На одну цифру ошибся. Ни хрена себе. Сразу топор. Топор нужен для двух вещей. И вот одна из них. Ключи это шикарно. Можно пойти и открыть шкаф, который у нас в комнате. Кусачки. Это просто идеально. Кстати, пока что я еще ни разу не попался. Вон он идет, важный какой. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил свет в кладовой? Какой нахер свет? И что ты хочешь добиться этим? Нет, ну-ка, я, конечно, понимаю, что за свет плачу не я. Но я также сомневаюсь, что он вообще платит. Все лицо теперь испачкано из-за него. Мразь. В связи с этим, чтобы ему отомстить, я сейчас вам еще покажу, для чего нужен топор. Вот, видите, стоит его хрупкая любимая ваза. И нету вазы. Куда пошел, дурак? Я вот не понимаю логики в его действиях. Он же ясно слышал, что что-то разбилось. Какого хрена он и прется к себе? Я не знаю, что это, как это назвать. Ну, кладовая или что. На кой хрен он туда прется, если я разбил вазу, которая стояла у него в сарае этом. А учитывая, что этот имбецил слышит все с точностью до децибела,
то он явно должен понимать, что это я не колбасу его сожрал. Сразу беру метлу, чтобы подмести осколки. Но для начала спущу воду. И нам выпадает крутилка из колодца. А вот сейчас нам понадобится метла. Ручка. Так, запоминайте, как эта головоломка решается. Ну, вообще, в целом, мы уже почти прошли. Осталось только 3-4 вещи собрать и уже сбежали. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Конечно, все на месте. Тут и брать-то нечего, кроме метлы. Все, ну вроде свалил. Теперь нам нужно бежать на чердак. У нас есть ключ от чемодана. Магнит. Так, магнит нам нужен в колодце. Мы опускаем его в воду, и нам выпадает гаечный ключ. Так, подождите, а я свет там выключил? Так, ну, вроде да. Но я все равно включу и выключу его заново. Гаечный ключ есть. Теперь нам нужно отвинтить решетку. Тут будет ВДшка. И мы ее должны использовать на решетке. В ящике будет веревка. Нужно только попасться собаке, чтобы маньяк загрелся. Ну и напоследок, пожалуй, я сожру его колбасу. Съесть колбасу? Конечно, вы еще спрашиваете. Свет мы больше не выключаем. Пусть этот долбоеб сам с коллекторами разбирается. Что за шум? А теперь нам остается тупо ждать, пока этот имбецил полезет на чердак. Чё же он так долго идет? Задолбал. Я вот не понимаю, он вроде выходит из-за дома. Чё ему стоит сюда дойти? А ну заткнись! А может ты сам хавальник свой прикроешь? Поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки! Давай. Маньяка облапошили, можно запирать его на веревку. Он теперь выбраться не сможет, и нам остается только пробежать через калитку. Правда, эта дрянь будет нам мешать, но это не смертельно, все равно сбежим. И да, не зря я генератор включал. Нам не прямо, а заворачивать. Вот туда, к двери. Тут нас встречает Белла. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Я проверял, кстати, без нее можно на лифте свалить. Бежим скорее! Да чё скорее-то, ты чё, дура? Я его там на веревку запер. А еще плюс тут, на засов. Ага, а вот теперь засов выбей. А ну живо открывай дверь! Я чё, дурак, что ли? А, кстати, да, это та самая локация, где сидел Алан. Ну и Макс. Короче, я задолбался его ждать. Пока, маньяк.
Именно так же и закончилась глава Алана. Но только он там спускался один, а тут еще этой надо помочь. Ах ты! А вот Алану он говорит: будь ты проклят, мудак. В общем, глава пройдена. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока.